Возьмите пол ложки соли и посыпьте ваш апельсин. А сверху насыпьте немножко соды. Сверху присыпьте немножко сахаром. И теперь легонько вотрите это все в апельсин. Некоторые врачи считают, что употребление апельсина в таком виде может очень сильно помочь организму. Теперь сверху все притрамбовываем и накрываем шляпкой. Наш апельсин нужно немножко пропарить, заставить стечь весь сок с апельсина. Поставим его на 2 минуты. Достаем наш апельсин пропаренный. Берем наш апельсин и пропускаем через сито. После микроволновки сок выделяется особо легко. 1 столовая ложка этого средства и ваш кашель исчезнет через 10 минут.